Здравствуйте, дорогие зрители и подписчики! Я сегодня вам скажу все птицы. Но перед роликом поставьте обязательно лайк и подпишитесь на канал. Нажмите на колокольчик, чтобы он стал желтым. Поехали! Это как-то соловей. Про соловей что можешь сказать? Она незаметная птица и не очень яркая, но не яркая. И вагла. Да. Это? Кукушка. Про кукушку что можешь сказать? То, что без кукушек лес невозможен, они свои яйца кладут в чужие гнезда. Представляете, они не делают гнезда, они чужие кладут их яйца. Это горехвостка. Зяблик. Про зяблик что можешь сказать? То, что зяблика назвали так, потому что он ходит в зявлое время, взявлое. Ну, Они еще улетают, не мороз. Да, они улетают в зявлое не время. очень мороз. Поэтому их назвали зябликами. Пеночка. Это, Нарик. Это как там? Жерла? Лас? Ласточка. Жаворонник. Малиновка. Нет. А это? Да. Это... Кто может целый день стоять на одной ноге? Это, как там его зовут? Цапля. Цапля. И они где живут? На болотах. Аист. Аисты едят лягушек и долго могут не жить в одном гнезде и не делать гнездо. Гнездо. Да. И они питаются лягушками. Лебедь. Про лебедь что можешь сказать? Лебеди очень агрессивные, у них длинная шерсть и сильный клюв. Они не любят на своей территории чужаков, только своих. Утка. Про утку что можешь сказать? То, что не все утки могут крякать, а только самцы. Самки. Самцы. И у утки на ногах нету кровососудов и нервов, поэтому она может спокойно ходить по льду и по снегу. Гусь. Грач. Что можешь сказать про грач? То, что она похожа на ворону, и они... Гнездо из чего делают? Из прутьев и соломы, и они живут на самых верхушках дерева. Это, да. Это как там его зовут? Дятел. Про дятел можешь что-то сказать? Да, они целый день могут, они они едят гусеницы из дерева. У них острый клюв, они своим клювом рубят дерево и бактерии всякие. И еще у них ноги какие? У них ноги созданы, чтобы летать, а не чтобы по земле ходить, как все птицы. Тетерва. Что можешь сказать? То, что вся ответственность на маму. Она и кладет, и добывает детям еду, и даже откладывает, и заботится. Глухарь. Про глухарь что можешь сказать? Он ест ягоды, возвращается летом, когда снег... не летом. Когда снег тает. И что делают? Они едят малину и поют, когда, не будет... Снег, когда тает, они начинают петь. Пока не станут глухими. Поэтому так и назвали. Глухарями. Сова.
Про сову что можешь сказать? То, что у нее есть специальное перышко, которое не издает звук. Когда они летают. Да. Они ночью спят, а утром, ночью они летают. Утром спят, ночью летают. И они что могут делать? Поворачиваться вокруг головы. Просто Голова может да. поворачиваться Поворачиваться вокруг себе. тела. И еще они как видят, Ушами. у них отличный слух. Да. Мгм. И они никогда не промахиваются при своей добыче. Едят ежа. Это сорока-ворока. Сорока. Да. Это Синица. Снегирь. Снегирь. Так, это? Голубь. Про Голуби, это называют их символом счастья и мира. И они что любят? Пить и очень они проказники. Любят прыгать в лужах, вот так вот чик-чик. Мгм. Так, а это? Это Мгм. Вара. воробей. Воробей. Так, это? Это и это, помнишь? Угу. Это какой? Синица. А вот это? Синица гайка. А, синица и масиничка. Синица и масы. Не помнишь? Синица ничка раны. Синица, она может целый день таскать насекомых. Целый день, Нарик, подожди, целый день они могут 120 гусениц уничтожать. Да, И уничтожать, убить. зимой просто их трудно. Потому что снег покрыл дерево. А если не человек, они без голода умерли. И у нас не остались. Синица. Так, что осталось? Вот это. Это какой? Сойка. Апрес. Это? Шегл. Апрес. Это, по-моему, это ассоциация. Жава. Жаворонки, это ассоциация. Хорошо. Все, согласитесь? Нет, не все. Это это корнер. Малиновка. Ну все, согласитесь. Кроме ворон. Вай? Ворона что? И это не дубонос. Правильно. Я забыла. Все, согласитесь. Нет, ты ворона. Ворона и масинич фурбанкарасас? То, что ворона далеко может определять, у какого человека оружие, а у какого нету человека оружия. Еще они умнее. Птицы, да, считаются? Угу. Ну все. Пока, дорогие зрители.